Вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Здравствуйте. Перемирие продлили. Оно продолжится до 22 часов. При этом Украина в полном объеме выполняет обязательства по реализации мирного плана в соответствии с решением Европейского совета. Об этом президент Украины сообщил в четырехсторонней телефонной беседе с президентами Франции и России Франсуа Уландом и Владимиром Путиным и канцлером ФРГ Ангела Меркель. Петр Порошенко отметил, что в течение последних суток были зафиксированы очередные факты нарушения режима прекращения огня со стороны боевиков. Президент Украины призвал их соблюдать условия мирного плана, прекратить нападение на украинские военные подразделения и блокпосты, освободить всех без исключения заложников. Под контроль Госпогранслужбы должны быть переданы пункты пересечения границы из Варина, Должанский, Партизанск. Петр Порошенко также призвал президента России усилить режим госграницы со стороны Федерации, чтобы прекратить проникновение на территорию Украины боевиков и поставку оружия. Более 300 украинских военных вырвались из осады в Донецке и присоединились к силам АТО. Об этом на своей странице в Фейсбуке сообщил министр ВДР Сановаков. Служащие воинской части номер 3037 около трех месяцев находились в осаде. Представители так называемой ДНР выдвинули требования сдаться и передать в их распоряжение склад с оружием. Командир части проигнорировал ультиматум. Разблокировав часть колонны автомобилей, военнослужащие вырвались из окружения, прихватив с собой Оружие, которое могли вывести. При попытке террористов проникнуть на оружейный склад, сработали сторожевые секреты. И склад с оставшимися вооружением и боеприпасами был взорван. Арсановаков подчеркнул, боевой дух части очень высок. Ее командир доложил о том, что военные готовы немедленно приступить к выполнению задач в рамках АТО. Служба безопасности Украины получила обнародование неопровержимое доказательство функционирования на территории Российской Федерации центра вербовки наемников и диверсантов для дестабилизации ситуации и поддержки террористов в Украине. По сообщению заместителя председателя СБУ Виктора Ягуна, такие лагеря обнаружены в Московской, Псовской, Ростовской областях и Краснодарском крае. Для вербования диверсантов для вербовки диверсантов активно используются социальные сети, где размещается контактная информация, номера телефонов и маршруты в места расположения лагерей. Вербуют так называемых добровольцев, главным образом на материальной основе. Украинское государство требует от российской стороны немедленно прекратить поддержку террористов и вербовку граждан Украины, закрыть лагеря для подготовки наемников и вывести ранее направленную в Украину диверсионно разведывать

Служба безопасности Украины задержала главаря группы боевиков, действующие на востоке страны по кличке Чех. Террорист был схвачен в поезде Донецк-Севастополь на территории Херсонской области. Под его руководством находилось 25 боевиков, обеспечивающих передвижение военной техники диверсантов из России в Славянский горловку. На данный момент проверяется причастность группы сепаратистов под управлением Чеха к обстрелу украинских военных самолетов и убийству военнослужащих, задействованных в АТО. В Донецкой области обстановка остается относительно спокойная в Донецке. Об этом сообщили в пресс-службе мэрии города. В воскресенье были открыты кафе и рестораны, работали все городские парки. Информацию о захвате представителями так называемой ДНР воинской части А-1402 в мэрии не подтвердили. Министерство иностранных дел Украины не примет российскую гуманитарную помощь для беженцев, потому что их нет в нашей стране. В сообщении ведомства говорится, что Луганская, Донецкая область, Автономная республика Крым – территория Украины. Значит, местные жители – украинцы, которые априори не могут иметь статус беженцев. Для истинной помощи восточным регионам МИД Украины посоветовал российской стороне реализовать мирный план Петра Порошенко. Объекты культурного наследия Крыма остаются украинскими, а потому ЮНЕСКО будет говорить о них исключительно при участии Украины. О такой позиции руководство международной организации сообщила заместитель министра культуры Украины Олеся Островская-Лютая. Она принимала участие в 38-й сессии Комитета всемирного наследия ЮНЕСКО, которая состоялась в Катаре. Руководство организации придерживается резолюции Генассамблеи ООН, в которой аннексия Крыма России признана незаконной. По этой причине, например, крымское золото скифов, находящееся на выставке в Амстердаме, вернут в Киев. МИД Нидерландов подтвердил, что считает экспонаты государственной собственности Украины. В поисках Made in Ukraine. 72 лучших украинских производителя самых разных потребительских товаров собрались на первом бизнес-фестивале в столице. Предприниматели ожидали различные мастер-классы, а гостям множество товаров, которые можно было не только померить, попробовать, но и купить. На открытии фестиваля побывал и наш корреспондент Тамара Каноненко. Фестиваль Made in Ukraine – лучшее место для того, чтобы познакомиться с нашими производителями. Здесь вы найдете для себя абсолютно все – одежду и обувь, косметику и парфюмерию, товары для дома и продукты питания. А главное, все это будет сделано здесь, в Украине. Компанию по производству верхней женской одежды родители Екатерины создали более 10 лет назад. Сегодня их продукция представлена более чем в 15 городах Украины, а благодаря интернету украинские пальто носят и за рубежом. Мы же производим пальто из натуральной шерсти, очень следим за качеством, подбираем качественную фурнитуру и делаем все, чтобы минимизировать цену. У нас очень много было заказов по интернету, Канада, США, Европа, Россия, абсолютно весь мир. Я думаю, что мы уже обхватили. Даже была ситуация, что я ехала в Милане на поезде ну, в Италии. Поезд остановился, я смотрю на остановке стоит девушка в нашем пальто, было очень приятно. Отличаются наши товары и оригинальным дизайном. Так традиционные национальные мотивы сегодня снова оказались на пике популярности. Украинские производители не обошли вниманием и маленьких модников. К примеру, вот такую модную сегодня вышитую футболку здесь можно купить всего лишь за 52 гривны. Виталий владеет компанией по производству детской одежды. Рассказывает, качеству тканей на его предприятии уделяют наибольшее внимание. Ведь создают продукцию для детей. Однако и за модными тенденциями следить не забывают. Мы быстро реагируем на спрос, то есть на тенденции, как бы на моду, то есть да, сейчас как бы более в тренде вот, вышивки, то есть это более украинская уже как патриотичная, как бы да, настроенность людей и соответственно у нас вышли коллекции новые, где есть вышиванки, и даже в элементах для маленьких детей, для, для грудничков Идейным вдохновителем фестиваля стала журналистка Юлия Савостина, которая на собственном примере доказала, в Украине производят абсолютно все. Ради своего эксперимента девушка целый год покупала исключительно отечественные товары. Жизнь после, во время проекта и после проекта очень сильно поменялась на самом деле. Есть товары, которые я продолжаю по инерции покупать украинские, просто потому что они мне очень нравятся. Для чего проводилось это мероприятие? Потому что практически большое количество, очень большое количество предпринимателей прячется в интернете или в каких-то очень маленьких магазинчиках. Мы их вынули сюда вот наружу, чтобы их могли увидеть. На открытии фестиваля пришло много посетителей. Надписи «Made in Ukraine» доверяют. Ну вот на мне, например, джинсы «Украина», вот булочка «Украина». Ну, то есть очень, очень очень много. То есть все, что есть украинское, я стараюсь покупать именно украинское. Я люблю украинских производителей, одеваюсь в отечественные обращаюсь к нашим мастерам. Вот это все на мне от украинских мастеров и даже обувь шью в этническом стиле. Я люблю украинское. Купляю украинское, оно якисное мне. Покупаю украинское, оно для меня качественное. Если раньше шили из привозных китайских тканей, то теперь стараются шить из нашего льна и хлопка. Очень качественная, интересная украинская одежда. С удовольствием покупаем. Фестиваль Made in Ukraine продлится все выходные. Организаторы обещают, если он пройдет успешно, подобные мероприятия сделают традиционными. Тамара Каноненко, Владлен 0, БТБ. Ну а далее на БТБ-анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Истекает срок ультиматума Евросоюза к властям России. На саммите в пятницу Европейский совет дал Кремлю время до 30 июня на деэскалацию конфликта на востоке Украины. Иначе страны ЕС прибегнут к третьему этапу санкций, которые затронут целые сектора российской экономики. В частности, Брюссель требует, чтобы Москва убедила террористов прекратить огонь, освободить заложников, вернуть под контроль Киева ряд пунктов пересечения границы и начать переговоры для реализации мирного плана президента Украины Петра Порошенко. До 30 июня Сирия обязалась уничтожить все свои запасы химического оружия. Неделю назад последняя партия задекларированных Дамаском химикатов покинула страну. Ее доставят для уничтожения на борт американского корабля. Но операция в срок закончится не успеет, считают в организации по запрещению химического оружия. Хотя отставание от графика признают некритичным.